Здравствуйте! А сегодня мы поговорим о биокаминах для маленьких помещений. Этот встроенный глухой биокамин предназначен для встраивания в ниши с минимальной площадью комнаты 12 квадратных метров. Давайте сейчас посмотрим, из чего состоит данный биокамин, из каких составных частей. В состав биокамина входит основной блок ТБ-300С с кочергой. Основание для топливного блока. Сюда вставляется топливный блок. Вот в эти отверстия вкручиваются дистанционные держатели для стекла. Верхняя панель биокамина. Две боковины, которые крепятся к основанию и к верхней панели. И задняя стенка. Все эти составные части крепятся специально крепежом. И когда вы собираете биокамин, он получается такого вида. Соответственно, прикрепляются еще 4 накладки внешних, 2 горизонтальных и 2 вертикальных. Данный биокамин работает 2 с лишним часа с емкостью топливного блока 750 мл. Сейчас я его задекорировал керамическими камнями белого цвета. Соответственно, глухой биокамин для минимальных помещений площадью от 12 квадратных метров позволяет создавать уют и красоту в вашей квартире. Всего вам доброго, друзья!